общем-то, сегодня мы собираем камин. Он выглядит из картона. Вот так вот, конечно, не очень. Но мы его будем приклеивать, получается, самоклеющими вот такими квадратиками, кирпичиками. Единственное, там серебряное. Мне мешает ребенок делать камин. Вот мой ребеночек, смотрите, смотрите, какой у меня ребеночек. Моя дочь ей 7 месяцев. Я очень сильно люблю ребенка. И сейчас повешу еще конфетки. Вот. Тут будет елочка, паровозик, Дед Мороз. Сейчас еще дойдут посылки. Плюс фонарик. Этот сломанный, этот тоже. Он, конечно, не сильно сломанный, но все равно. Пока что это выглядит так. Сейчас еще положу киндеры, упакую подарки. Я вот сюда хочу поднять подарочки. Вот, будут вместо мишуры. Тут вот так вот киндеры. Кстати, очень дешевые киндеры в ленте. Если вы из России и у вас есть лента в магазине, то съездите в ленту, вам рекомендую прям. Там у меня сейчас огонек, но будет там сейчас кое-что другое. Раз, два. Я поставила вот так вот огоньки, то есть 2 за и рядышком вот так вот. Возможно, один я все-таки поставлю вот сюда, потому что выглядит это не особо красиво. И один вон туда, короче. О. Нормально. Короче, просто чтобы как огонечек было. Вот так, да.